Сьогодні ми з евакуаційною групи білі Янголи поліції Бахмуту проводимо евакуаційні заходи. Вчора поступила нам заявка на евакуацію двох людей з міста Костянтинівки. Один з них маломобільний. Зараз будемо збирати їх речі і вивозити їх в шелтер. Далі з гуманітарної місії пролісок доставляти їх в місто Київ. Вот сядь. Одна еще, а то нога у на нас на, вот. Раз, и вот так. там вот. Все, вы готовы. готовы, спасибо вам. Все, девочки, пока. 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 Сколько в этой квартире прожили? Вот сколько сыну. 50 лет тут будет осенью уже. Мы переехали, если как раз родился. Не, уже давно говорили, он же первая группа у него, но мы сидели до последнего. Пока вот это кафе не раз, тут уже сил просто нет. Они же вон как раз воротили, а тут же сразу... Вот он рядом, он уже 30 метров его окна наши. И сначала как-то долго держались, а потом как начали нас уже кромсать. Давай три на колёски